Посмотрим слово живого Бога. 마태복음 7장 21절에서 23절. Матфея 7, 21, 23. 마태복음 7장 21절에서 23절. Матфея 7, 21, 23. 마태복음 Матфея 7장 7, 21, 23. 21절에서 23절입니다. 7, 21, 23. 한 목소리로 Давайте все вместе прочитаем. Матфея 7, 21, 23. Не всякий говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца моего Небесного. Многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не твоим именем прячешь много пророчеств, не твоим именем бедных изгоняет, не твоим именем многие чудеса творит. И тогда объявлю им: я никогда не знал, отойдите от меня, делающих закон. 오늘 말씀의 제목은 참된 신앙은 하나님의 뜻을 행하는 것. Сегодняшняя тема проповеди – истинная вера – это совершение воли Бога. 참된 신앙은 하나님의 뜻을 행하는 것. То есть истинная вера – это когда мы совершаем волю Бога. 오늘도 하나님이 여러분을 사랑하십니다. И сегодня точно так же Господь любит вас. 아멘. 또 여러분도 서로 사랑하시기 바랍니다. Я знаю, что вы также могли любить друг друга. 아멘. 우리 서로 인사합시다. 당신을 사랑합니다. Скажите нам, я люблю тебя. 구약 성경이 말씀하는 율법에 하라는 명령이 248개가 나옵니다. В Ветхом Завете есть слово, когда Господь приказывает больше 240 раз. Дает приказ. 그다음에 하지 말라는 율법이 365개가 나옵니다. И то, что Он говорит, что не делайте, 350 раз. 이걸 두 개를 합치면 613개가 율법으로 뭉겨져 있습니다. Если все вместе собрать, получается 617 раз то, что нужно делать, и то, что не нужно делать. 그런데 613개 율법을 단 10개로 만든 것이 십계명입니다. Если эти все 617 заповедей сделать в одну, то они получились 10 заповедей, которые мы сегодня имеем. 십계명은 크게 두 부분으로 분류할 수 있습니다. 10 заповедей обычно делят на две большие части. 1계명에서 4계명은 하나님과 관계되는 계명입니다. Первые 4 заповеди, с 1 по 4 заповеди, это заповедь, которая относится к Господу Богу. 또한 5계명에서 10계명은 이웃과 관계되는 계명입니다. И с 5 заповеди по 10 это говорится о наших ближних. 그러므로 구약의 모든 율법과 10계명을 두 개로 요약한다면 하나님의 사랑과 이웃 사랑입니다. И потом, если сказать коротко о всех заповедях, которые даны в Ветхом Завете, первое, сначала возлюби Господа Бога своего, и второе, возлюби ближнего твоего. 그래서 방금 인사를 했습니다. 당신을 사랑합니다. И потом сейчас мы друг друга поприветствовали, что я люблю тебя. 아멘. 그리고 우리는 하나님을 사랑해야 И 합니다. также мы с вами любим Господа Бога. 하나님이 우리를 사랑하사 독생자 예수 그리스도를 주심으로 말미암아 우리가 영생을 얻고 멸망에 이르지 않다고 했습니다. Ибо написано в Библии, что настолько Бог возлюбил нас, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 그러면서 이 율법의 핵심을 마태복음 22장 37절에서 40절에 잘 이야기하고 계십니다. И содержание сейчас ветхозаветного содержания, где говорится о законе, это Матфея 22, 37, 40. 우리 마태복음 22장 37절에서 40절 한번 읽어봅시다. Давайте найдем Матфея 22, 37, 40. 마태복음 22장 37절에서 40절. Матфея 22, 37, 40. 한 목소리로 읽어봅시다. И все вместе прочитаем. 예수께서 Иисус сказал: 이르시되 возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душой твоей, и всем помышлением твоим. Сия есть первая и наибольшая заповедь. Вторая же подобная ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя. На сих двух заповедях утверждается весь закон народа. Аминь. 율법의 핵심은 하나님의 사랑과 이웃의 사랑. Здесь написано, что на всех этих двух заповедях основывается весь закон и пророк. 그리고 십계명에는 굉장한 영적 원리가 있는데 그것이 1계명에서 4계명을 이야기합니다. 10 заповедей имеется очень духовный, положен духовный план, это с 1 по 4 стихи. 영적인 원리가 1계명에서 4계명에 나타나고 있고 С 1 по 4 заповеди говорится о духовном принципе. 그 다음에 도덕적인 원리가 5계명에서 10계명에 И с 나와요. 5 по 10 говорится о моральных принципах.
다른 신을 내게 있게 하지 말라. 형상을 만들어 섬기지 말라. 이렇게 말씀하고 있습니다. Там же также говорится, и не поклоняйтесь другим богам, и не делайте себе кумира, чтобы поклоняться им. 왜 그렇습니까? Почему? 우상 숭배한 자는 3, 4대가 망하게 되어 있다는 것입니다. Потому что те, кто поклоняется идолам, написано в Библии, что имеют поражение и проклятие до 3-го, 4-го рода. 그것이 바로 사탄과 귀신의 역사입니다. Потому что это есть действие сатаны, действие беса. 또한 여호와 이름을 망령되어 일컫지 말라 하고 말씀하십니다. Также написано, что не произносите без нужды имя Господа Бога. 이 말은 여호와 이름을 헛되이 부르지 말라는 Это значит, 말씀입니다. что нельзя как попало говорить имя Господа и призывать его каждый раз. 또 안식일을 거룩히 지키라고 이야기했습니다. Также говорится, чтобы вы чтили день субботний. 이거는 예배에 실패하지 말라는 Это 말씀. имеется в виду богослужение, чтобы вы имели успех в богослужении. 그러면서 5계명에서 이야기하기를 부모를 공경하라. И также говорится, уважайте и любите своих родителей, 살인하지 повинуйтесь им. 마라. Также не убивайте, 간음하지 마라. не воруйте, 도둑질하지 마라. не желайте ближнего, 거짓말하지 ничего своего, 말라. не говорите лжи. 또한 탐욕을 품지 마라고 했습니다. Там же говорится, не желайте того, что есть у ближнего вашего. 무슨 Что 소리입니까? это значит? 인생의 광야길을 가는 중에 이러한 일이 벌어질 수 있으니까 하지 말라는 Это значит, что в 이야기입니다. нашей жизни, пока мы с вами идем по этой пустыне, могут возникать такие проблемы. И поэтому это то, что мы не должны делать. 그런데 중요한 것은 이것이 출애굽 때 이야기인 줄 알았더니 사실은 21세기의 문제입니다. Мы сначала думали, что может быть это проблема, может быть проблема, когда люди находились в пустыне, это было то время, это было давно. На самом деле, эти все проблемы, это проблемы 21 века, сегодняшнего дня. 출애굽 때 그 당시에 말씀하셨던 걸로 우리가 생각하고 있는데 지금 세계적인 문제입니다. 10 заповедей Господь Бог дал израильскому народу, когда они выходили из Египта. Но сегодня точно такие же проблемы в 21 веке. 지금 우리 후대들에게 나타나는 문제입니다. Это проблема, которая является нашим детям, нашим потомкам. 그놈의 돈이 무엇인지 부모를 죽이고 자식을 죽이고 남편을 죽이고 있습니다. Потому что люди сейчас ради денег, они дети убивают своих родителей, жены убивают своих мужей, братья убивают друг друга. 그때 문제인 줄 알았던데 지금의 문제로 И 나타나고 поэтому 있습니다. думали, что это проблема Ветхого Завета, проблема, которые были давным-давно, но на следующий день это проблема сегодняшнего дня, сегодняшней эпохи. 그게 영적 문제로 연결되어 있다는 И 것입니다. они имеют отношение к духовным проблемам. 결국 하나님이 계명을 주신 것은 어디서든지 기억하고 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑하도록 하는 것입니다. И Бог дает 10 заповедей человеку для того, чтобы показать ему, что первое, кого он любил, это Господа Бога своего, и второе, это ближнего своего. 그런데 왜 서론에서 제가 이 말씀을 합니까? Но почему же я говорю такие слова сейчас в видении вам? 우리가 사랑이 없는 믿음은 헛된 믿음이기 때문에 그렇습니다. Потому что люди говорят, что вера же без любви, она пустая. 오늘 말씀을 통해서 참된 신앙이 무엇인지 분명히 붙잡는 시간 되시기를 예수님으로 И мне 축원드리겠습니다. Иисус Христа, поэтому через сегодняшнее слово я желаю, чтобы вы могли выявить, что есть истинная вера. 이미 그리스도께서 그 율법을 완성하셨습니다. Потому что Христос уже свершил этот закон. 또한 율법의 마침은 사랑이라고 И 말씀하십니다. Он сказал, что завершение всего этого закона это 그래서 любовь. 여러분의 사랑이 바탕이 되지 않는 신앙은 다 헛된 신앙이에요. И поэтому, если в нашей с вами веры нет любви, тогда вся эта вера, она никчемная. 그래서 제가 서론의 10계명을 말씀드리고 И 있습니다. поэтому сейчас в видении я говорю вам о 하나님을 사랑하는 마음을 가지시고 имейте сердце, которое могло бы возлюбить Господа Бога. 이웃을 사랑하는 마음을 붙잡는 시간 되시기를 예수님으로 Я желаю, чтобы это было время, когда вы могли также возлюбить ближнего своего. 첫 번째입니다. Первое. 감정적이나 지적인 신앙으로는 천국에 들어갈 수 없습니다. Если мы с вами имеем просто усердную веру, за эту усердную веру мы не можем попасть на Царство Небесное. 우리가 지적으로 알고 있고 감정적인 신앙은 결국 천국에 들어갈 수가 없습니다. Ваша вера, которая будет основана только на знаниях и усердии, вы не сможете с такой верой попасть в Царство Небесное. 21절에 오늘 말씀하고 있습니다. 22 стих. 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어가는 것이 아니라고 В 말씀하셨습니다. 22 стихе написано, что многие, которые говорят «Господи, Господи», написано, что они не все войдут в Царство Небесное. 예수님은 자신을 주라고 부른 자들 중에도 천국에 들어갈 수 없는 사람이 있다고 경고하고 И 있는 даже 것입니다. он говорит, что те, которые призывали меня, призывали меня по имени, не все они попадут в Царство Небесное. 말로는 예수님을 주라고 고백하고 실제로 예수님을 구주로 주인으로 믿지 않는 사람들이 얼마든지 있을 수 있습니다. Потому что очень много людей, которые устами своими, только по привычке говорят, называют Иисуса своим Господом, но в жизни своей они так не поступают. 그러므로 이야기합니다. 우리는 말로만은 그가 정말로 예수님을 믿는 사람인지 구별할 수가 없습니다. И потом здесь написано, что только своими устами они исповедуют Иисуса Господа. 지금 교회 안에 주일마다 교회 나와
나가서 예배드리면서도 실질적으로 삶 속에서는 예수님하고 아무 상관없는 삶을 사는 사람들이 너무나 많습니다. И поэтому не все люди, которые ходят в церковь сейчас, сегодня, допустим, воскресное богослужение, все идут в свою церковь, но не все те, которые пришли в церковь, на самом деле пришли к Иисусу Христу. 주일날 교회 와서 예배드릴 때는 믿는 사람 같은데 И как будто бы к нам кажется, что все люди идут в церковь, поэтому они все верующие. 교회 밖에 나가서 사회 가면은 전혀 믿지 않는 불신자의 생활하는 사람들이 Но потом, когда они выходят за двери церкви и потом ведут верующую жизнь, они опять ведут такую верующую жизнь, как будто бы не имеют никакого отношения к Богу. 그들은 구원의 확신이 없습니다. Они не имеют уверенности в спасении. 또한 그들의 삶 속에는 성령이 동행하는 축복이 없습니다. И также они не получают руководства Духа Святого. 그래서 성령이 동행하는 열매가 절대 나타나지가 않는 것입니다. И поэтому действие Духа Святого не проявляется в их жизни. 꼭 양떼들 안에 염소가 있는 것처럼 그렇게 삶을 살고 있습니다. И поэтому они, получается, пытаются кого-то обмануть, показать людям, что они имеют такую жизнь. 그들은 성도들 틈 속에서 예수님을 주인으로 모시지 않고 살고 있는 모습과 동일 같습니다. То есть они живут такой жизнью, когда Господь Иисус не является хозяином их жизни. 오늘 본문을 자세히 보면 거짓 선지자들이 예수님을 주여 주여라고 부르는 것을 볼 수 있습니다. Здесь написано, что многие пророки сегодня говорили: Господи, Господи, называли его своим Господом. 그들이 예수님을 주여 주여라고 부르는 것은 그들이 열정적으로 열심히 믿었다는 증거입니다. То есть, когда они говорят, здесь написано, что они настолько усердно пытались верить в него, поэтому они призывали его Господь, Господь. 적당히 신앙생활을 하는 게 아니라 아주 열심히 То есть 믿었다고 это 합니다. не была просто какая-то обычная вещь, они усердно пытались верить в Бога. 그러나 예수님은 이런 열정적인 사람들 중에도 천국에 들어가지 못한 사람이 있을 거라고 오늘 Но 경고합니다. Господь говорит, и даже те, которые своими устами усердно призывали меня, не все войдут в Царство Небесное. 우리의 신앙의 기준이 열심이 아닙니다. Потому что критерий нашей жизни это не усердие. 사람들이 볼 때 그들이 열심히 하는 거는 꼭 구원받는 것처럼 보입니다. Люди думают, что когда кто-то ходит усердно в церковь, тогда обязательно человек получил спасение. Да, не так думают. 그러나 열심으로 신앙생활하는 것이 결국 천국 들어가는 것은 아니라고 오늘 경고하고 있는 것입니다. Но в Библии написано, что не те люди, которые следуют верующей жизнью в Царство Небесное. 이런 사람들은 예수님을 잘 믿는 것 같지만 결정적인 순간에 배반하게 됩니다. Потому что такие люди кажутся, что они ходят в церковь очень усердно, но когда приходит время принимать решение руководства Духа Святого, они не могут это сделать. 아주 결정적인 순간에 자기 주장을 하게 되어 И 있습니다. во время принятия очень важных решений, они принимают решения относительно себя, то, которое им выгодно. 그들은 자기 이익을 위해서 움직이고 И они живут 있습니다. только ради своей выгоды. 성령에 의해서 움직이는 열심하고 육신적인 동기를 위한 열심하고는 굉장히 다릅니다. Потому что есть большая разница между тем, когда мы имеем руководство Духа Святого, и когда мы живем ради собственной выгоды. 성령에 의한 열심은 그들의 열매가 겸손하고 온유하고 아름다운 열매를 맺습니다. Потому что когда мы имеем усердие ради Христа, тогда у нас есть скромность, тогда у нас есть слава Духа Святого. 그러나 자기 유익을 영광을 위한 열심은 자만이나 시기와 다툼 같은 육신적인 열매가 Но когда люди двигаются для того, чтобы только для своей выгоды, тогда у них появляется зависть и ревность, и возникают проблемы. 결국 열심으로 육신적인 동기를 가지고 예수님을 따라가는 것 같지만은 결정적인 순간에 배신하는 사람을 볼 수 있습니다. И вроде бы нам кажется, что они очень усердны в верующей жизни, но в конце концов, на самом деле, это те люди, которые часто отрекаются от Господа. 그 대표적인 인물이 가롯 유다시입니다. И можно, что представителем их является Иуда Искариот. 그는 육신적인 동기를 가지고 예수님을 따라갔습니다. И было видно, как он усердно ходил с Иисусом Христом. 그는 자기의 가지고 있는 모든 것을 포기하고 예수님을 따라갔습니다. И было видно, что он отказался, вроде бы всю свою жизнь положил для того, чтобы следовать за Христом. 그러나 자기의 소망대로 예수님이 행하지 않자 결국 그는 예수님을 팔아먹고 И в 배반합니다. конце концов, ради собственной выгоды, он продал Иисуса Христа. 사도 바울도 그런 경험을 한 적이 있습니다. И апостол Павел, 그는 디모데에게 보내주는 편지에 이렇게 이야기를 하고 в 있습니다. письме, которое он послал Тимофею, 디모데후서 4장 10절에서 11절에 이야기합니다. 2 Тимофея 4, 10, 11. 대만은 이 세상을 사랑하여 나를 버리고 대사관리로 갔다고 이야기했습니다. И он пишет письмо, что сейчас Фима оставил его и пошел по другим делам. То есть не пошел с ним вместе. 또 글레스기는 갈라디아로 갔고 디도는 가마디아로 갔다고 이야기했습니다. И он сказал, что теперь они оставили меня и пошли сами в Галатию. 그러면서 루가만 남았다고 이야기했습니다. И остался только Лука. 결국 육신적인 동기와 자기 육신적인 동기로 열심을 갖는 사람들은 결국 떠나게 돼 있어요. Другими словами, люди, которые живут только ради своей выгоды, вначале кажется, что они шли вместе проповедовать, но когда им стало это невыгодно, они оставили и пошли по своим делам. 그래서 바울이
투옥이 되고 감옥에 가는 걸 모습을 보고 결국 그들은 떠나간 겁니다. Когда они видели, что Павла поймали и посадили в тюрьму, поэтому они убежали от него и пошли дальше по своим делам. 이와 같은 사람을 우리는 육신적인 동기를 가지고 하는 열심주의자라고 이야기합니다. Поэтому такие люди называют просто усердными людьми, которые пытаются через это пройти. 그러나 성령에 의한 열심은 반드시 빛과 성령의 열매를 맺게 되어 있습니다. Если мы с вами усердны, пытаемся быть усердными в руководстве Духа Святого, несомненно, мы будем иметь плоды. 그렇다면 예수를 주로 고백하는 것이 우리는 무엇입니까? Это что значит, когда мы с вами исповедуем Господа? 예수를 주로 고백하는 것은 예수님이 하나님이심을 인정하는 것을 Когда мы с вами 말씀합니다. исповедуем Господа, это значит, что мы признаем Его своим Богом. 아멘. 여러분이 이 고백할 때 예수님이 내 인생의 주인임을 진정으로 고백하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы искренне могли исповедовать Иисуса своим Господом и Хозяином. 아멘. 그 뜻은 뭡니까? 내가 그분의 종이라고 고백하는 것입니다. Значит, что я исповедую, что я твой раб. 아멘. 사도 바울이 매일 이걸 고백했습니다. Апостол Павел таким образом исповедовал каждый день. 항상 편지를 쓸 때마다 И 고백했습니다. даже когда он писал кому-то письма, он писал так. 로마서 1장 1절이든지 고린도전서 1장 1절에 보면 항상 바울은 이야기를 합니다. К Римлянам 1:1 или 1 Коринфянам 1:2 он всегда писал, когда кому-то писал письма. 예수 그리스도의 종 사도 바울이라고 해요. Он писал, что я раб Господа Иисуса Христа. 여러분도 예수 그리스도의 종의 신분을 언약으로 붙잡는 시간 되시기 바랍니다. Я знаю, что это было время, когда вы тоже могли уходить от Нового Завета. 아멘. 여러분의 인생의 주인이 그리스도가 되시기를 예수님으로 И мне 축원드립니다. Иисус благословляю вас, что хозяином вашей жизни был Христос. 여러분의 입술로만 고백하지 마시고 Не только своими устами. 로마서 10장 10절에서 11절에 이야기하는 것처럼 마음에 믿어 의에 이르고 입술로 신하여 구원을 얻는 축복 누리시기를 예수님으로 축원드리겠습니다. Римлянам 10:9 говорится, что если вы своими устами будете исповедовать, а сердцем веровать ко спасению, то вы получите спасение. 아멘. 여러분이 예수님을 구세주로 주인으로 모신 그 순간 성령 하나님께서 여러분과 함께 하심을 언약으로 붙잡으시기 И 바랍니다. поэтому, когда вы исповедуете Иисуса своим Господом и Хозяином, верьте в то, что Он становится вашим Господом и Хозяином. 아멘. 여러분이 마음에 믿어 의에 이르고 입술로 신하여 구원에 이른다고 이야기하십니다. Написано, когда вы сердцем веруете, а устами исповедуете. 근데 그 전에 뭐라고 이야기합니까? Что написано? 예수를 주로 신하여 하나님께서 그를 죽은 자 가운데서 살리신 것을 너가 믿으면이라고 되어 있습니다. А вот этого написано в 8 стихе, что когда вы и верите, и исповедуете то, что Бог воскресил Его из мертвых. 아멘. 예수님을 주로 신하십니까? Исповедуете ли вы Иисуса своим Господом? 아멘. 예수님이 나의 인생의 주인임을 고백하십니까? Исповедуете ли и говорите ли вы Иисусу, что Ты хозяин моей жизни? 아멘. 여러분 입술로 하지 마시고 진정한 마음에 믿고 의에 이르는 축복 누리시기를 예수님으로 Я 축원드리겠습니다. благословляю, что не просто устами вы привычки говорили, от всего своего сердца искренне могли исповедовать Его своим Господом и Хозяином. 그런데 마지막 때에 이렇게 많은 사람들이 이야기를 한다는 겁니다. Но здесь написано, что многие люди говорят Господу. 내가 Господи, 주여 часто. 주여라고 외치지 않았습니까? И они говорят, разве мы не взывали к Тебе? 단순히 입으로만 하는 신앙 고백은 결국 하나님의 나라에 들어갈 수가 없습니다. И написано, что если вы просто устами говорите, но никакого смысла не вкладываете в это, и ваша душа не соединяется с этим, тогда в этом не будет никакого смысла. 야고보서 2장 19절에 이야기합니다. Якова 2:9. 너가 하나님을 한 분인 줄 믿느냐고 이야기합니다. Там написано, верите ли вы в то, что Бог един? 그때 이야기합니다. 잘하였도다. 그런데 귀신도 믿고 뜨느냐고 이야기합니다. Якова 2:19 написано, что не только вы верите, потому что бесы тоже в это верят и трепещут перед ним. 야고보 사도가 하나님을 믿는 성도들에게 잘했다고 이야기를 하고 귀신들도 그 사실을 알고 떨고 있다고 이야기를 하는 것입니다. Письмо к Якову апостол Павел пишет, что не только вы верите, но также бесы тоже знают, что Он единый Бог, и поэтому боятся. 무슨 의미입니까? Что это значит? 말과 지식으로만 하는 신앙에 만족하지 말라는 То 소리입니다. есть не будьте просто довольны тем, что вы что-то исповедуете. 왜요? 이런 지식들은 귀신들도 알고 있다는 Не просто 것입니다. должны быть знания, потому что бесы тоже знают, что Он является Господом, поэтому трепещут перед Ним. 귀신이 하나님의 한 분이시고 그 하나님의 아들이 예수님을 알고 두려워하는 고백을 한 게 많이 나타나는 Потому 거예요. что очень часто говорят люди, что бесы, они говорят, что Ты Христос, Сын Бога Живого, и они трепещут перед Иисусом Христом. 누가복음 4장 48절, Допустим, Лука 4:48, 누가복음 8장 28절. или Лука 8:28. 귀신들이 예수를 보고 당신은
하나님의 아들이신이라고 고백하는 모습이 Нам 나타납니다. написано, что бесы, смотря на Иисуса, говорят, что ты сын Бога живого. 아멘. 귀신들도 예수님께서 하나님의 아들이심을 알고 있습니다. И даже бесы знают, что Иисус это сын Божий. 그러나 Но 귀신들은 예수님이 누구인지도 알면서도 예수님의 말대로 살지를 않았습니다. Но бесы, они, естественно, не повинуются, они не слушают его, они поэтому искушают людей. 그들은 사람을 미혹하고 점령하여 넘어뜨리고 멸망하고 끌고 가고 И они поэтому влияют на людей для того, чтобы люди имели поражение и погибли в жизни. 이와 같이 사람들 중에도 입술로는 고백을 하면서 그를 진정한 내 삶의 주인으로 믿지 않는 사람들이 많이 있다는 И 것입니다. поэтому, другими словами, есть очень много людей, которые, уходя в церковь, показывают, как благочестивы, на самом деле только устами своими говорят, но жизнью своей не следуют за Христом. 여러분 하나님을 인정하는 삶을 사시기 바랍니다. Я знаю, что вы могли жить такую жизнь, когда бы Господь мог вас принимать. 아멘. 하나님을 사랑하는 삶을 사시기 Чтобы Господь 바랍니다. действительно любил вас, а вы любили Господа Бога. 아멘. 그의 뜻대로 행하는 삶을 사시길 예수님으로 축원드립니다. Благословляю, что вы могли жить такую жизнь, которой вы совершали волю Божию в своей жизни. 입술로만 주여 주여를 외치지 마시고 Не просто устами говорить Господь, Господь. 여러분의 삶 속에 모든 주권이 하나님 안에 있음을 고백하시기를 예수님으로 И 축원드리겠습니다. исповедуем постоянно, что абсолютное господство Бога, все, что происходит в нашей жизни. 아멘. 두 번째입니다. Второе. 말씀 사역과 기적적 신앙으로는 천국에 들어갈 수 없습니다. Через просто вашего служения вы не сможете попасть в Царство Небесное. 22절에 말씀하십니다. 22 стих. 말씀 사역과 기적을 행하는 일로 구원을 얻을 수 없다고 이야기를 하고 있습니다. Написано, что те, даже которые исповедовали меня, которые говорили, Господи, Господи, они не смогут просто через свое служение попасть в Царство Небесное. 예수님은 마지막 날에 많은 사람들이 다음과 같이 말할 것을 말씀하고 있습니다. И последний день написано, что люди будут говорить. 그날에 많은 사람이 나더러 이르되 주여 주여 우리가 주의 이름으로 선지자와 노릇을 하며 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행하지 아니하였나이까 이야기합니다. И они говорят, Господи, не Твоим ли именем мы пророчествовали, не Твоим ли именем изгоняли бесы, не Твоим ли именем многие чудеса творили. 여기서 선지자 노릇을 했다는 소리는 하나님의 말씀을 전하는 사역을 했다는 Здесь 것입니다. говорится о пророчестве, да, значит, это люди, которые ведут служение Божье. 우리는 하나님의 말씀과 뜻을 전하는 사람들을 보면 존경하는 것은 분명합니다. Мы даже с вами понимаем, что люди, которые несут и проповедование, это люди, которые совершают Его волю. 그래서 우리가 하나님의 뜻과 하나님의 말씀을 전하는 자를 보면은 구원을 받았다고 생각할 수 있습니다. И поэтому мы можем думать, что тогда такие люди, которые получили спасение. 그러나 예수님이 오늘 Но 이야기하시기는 сегодня Господь говорит, 이런 사람들 중에서도 천국에 들어오지 못한 사람이 많다고 а 이야기해요. среди тех, которые несут Евангелие, люди, которые не получили спасение. 그래서 오직 오면은 사람들 간에 이런 농담도 하지 않아요. И потом люди часто говорят, друг другу шутят там. 자기가 천국에 갔는데 3번을 놀랬답니다. Они считают, что я попал в Царство Небесное и 3 раза удивился. 첫 번째는 Первое. 목사님이 오실 줄 알았는데 목사님이 없더랍니다. Я пришел и думал, что пастор, который я ходил в церковь, он обязательно будет в Царстве Небесном, а пастора не было. 그래서 놀랬대요. Я удивился. 또 두 번째는 Второй раз. 저 사람은 절대 올 수 없는 사람 같았는데 왔다는 것입니다. Я смотрел на человека, он был настолько грешным, настолько ужасно плохим, я думал, что он никогда не будет в Царство Небесное. 그래서 Пришел в Царство Небесное, а он там находится, в Царстве 세 Небесном. 번째는 И третье. 자신이 천국에 온 것에서 놀랬답니다. И то, что он сам пришел в Царство Небесное, он удивился. 오직 오면 이런 농담을 То 하겠습니까? есть, насколько это является, наверное, правда, что люди как даже шутки такие придумали. 말씀을 전한 자마다 다 구원을 받는 것이 아니라 И даже не те, которые сами несут Евангелие, они получают спасение. 성경에도 이런 많은 증거들이 나옵니다. И очень много таких слов. 바람 선지자가 성령의 감동으로 예언을 했습니다. Здесь написано, что очень многие люди, они пророчествовали через действие Духа 그러나 Святого. 고린도후서 2장 15절에 보면 그는 거짓 선지자로 책망과 징계를 받는 모습이 나옵니다. Но здесь говорится о том, что очень много было лжепророков. 그의 예언은 틀리지가 않았습니다. Дело не в том, что они говорили неправильно, 그러나 그는 하나님 나라의 밖에 있는 외인이었습니다. потому что это были люди, которые были вне Царства Небесного. 사무엘상 10장 10절에도 볼 수 있습니다. Первое Царство 10:10. 사울왕도 가끔 하나님의 영이 임하면서 예언을 하기도 했습니다. Был царь Саул, знаете, да, который исходил Дух Святой на него и тоже пророчествовал. 그러나 후에 그는 하나님의 말씀을 끝내 거역하다가 버림을 받고 Но 맙니다. написано, что в конце концов Господь оставил его, и Дух Господень оставил царя Саула. 이런 모습을 안 바울은 항상 고백하기를 고린도 교회에 이렇게 편지를 이야기합니다. И потом он пишет письмо Коринфянам. 고린도전서 9장 27절에 1 Коринфянам 9:27. 내가 내 몸을 쳐 복종하면 내가 남에게 전파한 후에 자신이 도리어 버림을 당할까 두려워하니 1 Коринфянам 9:27.
Но усмиряя и порабощая тело мое, дабы проповедую другим, самому не остаться недостойным. 바울은 복음을 전한 후에 자신이 거짓 사역자가 되어 하나님께 버림을 받지 않게 해서 자신을 철저히 제어했습니다. Другими словами, говорит, сам проповедую, я усмиряю самого себя для того, чтобы не остаться недостойным. 굉장히 중요한 말씀입니다. Это очень важные слова. 우리는 예수를 믿고 주라고 고백을 하면서 삶의 규모를 갖추지 못한 자들이 너무나 많습니다. Потому что мы, когда проповедуем Иисуса Христа, мы говорим, что в нашей жизни в духовном даже порядке. 쉽게 말해서 너무나 방종하고 사는 사람들이 너무나 많습니다. Очень много людей, которые живут, как попало, как придется. 나는 예수를 믿었으니까 Они говорят, ну я верю в Иисуса 나는 다 Христа. 됐어. И поэтому все, теперь могу жить, как я хочу. 그러나 성령이 내 안에 계신 분은 그 성령 하나님께서 나를 삶의 규모를 갖추게 만듭니다. Если Дух Святой пребывает во мне, то Он для того, чтобы в моей жизни был духовный порядок. 혹시 여러분의 삶의 규모가 갖춰지지 않았다면 여러분 다시 한번 기도하시고 Если у нас еще не появился духовный порядок, нам нужно молиться, чтобы в жизни был духовный порядок. 여러분이 복음을 바르게 이해를 못했던가 아니면은 여러분이 구원을 받지 못했던가 Может быть, это получается того, что либо мы не получили спасения, либо у нас нет духовного порядка, потому что мы не молимся, не имея руководства Духа 분명히 Святого. 성령 하나님이 내 안에 있다면은 Если вам есть на самом деле Дух 성령 Святой, 하나님께서 성령의 열매를 맺게 인도하실 것입니다. Он будет руководить мою жизнь, чтобы я имел плод Духа Святого. 그런데 너무나 방종하고 살면서 삶의 규모를 하나도 갖추지 못하고 사는 자들이 너무나 많이 있습니다. Но очень много людей, которые не имеют такого духовного порядка. 그래서 바울이 고백하는 И 겁니다. поэтому Павел 내가 исповедует. 말씀을 전하고도 하나님께 버림을 받지 않게 해서 내 삶에 제어한다. Но поэтому он говорит, что я даже сам проповедую Евангелие, усмиряя и порабощаю себя. 또 바울은 고린도전서 13장 1절에서 3절에 다음과 같이 이야기합니다. И следующее, 1 Коринфянам 13:1-3. 방언과 천사의 말을 하고 예언을 하는 능력이 있어 모든 지식을 하고 모든 산을 옮길 만한 큰 믿음이 있어도 사랑이 없으면 아무것도 아니라고 고백합니다. Говорится о любви, 1 Коринфянам 13:1-3. Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящий и кимвал звучащий. 예수를 믿고 이웃을 사랑하지 않는 자들이 너무나 많이 있습니다. Поэтому очень много людей, которые верят в Иисуса Христа, но не любят своего ближнего. 자기 자신만 생각하는 자들이 너무나 많이 Только 있습니다. те, которые думают только о себе. 그들이 외치는 소리는 깽가리 같다고 이야기합니다. Потом говорится о том, что тогда такие люди, как мы, извиняющие. 여러분 진정으로 이웃을 사랑하고 하나님을 사랑하여 그 사랑 안에서 말씀 사역하시기 예수님으로 Поэтому я не 축원드립니다. представляю, представляю, что вы могли любить себя и своих ближних. 그리고 또 이야기합니다. 마지막 날에 내가 주의 이름으로 귀신을 내어주며 많은 권능을 행하지 아니하였습니까? И также они говорят, мы же призывали Твое имя, мы же изгоняли бесов. 그들은 예수님의 이름으로 귀신을 내어줄 뿐만 아니라 여러 가지 능력도 행했습니다. И через них даже было действие Духа Святого, и бесы повиновались имени Иисуса Христа. 그러나 이런 자들 중에도 천국에 들어갈 수 없다고 이야기를 Но 합니다. даже среди таких людей Господь говорит, что есть те, которые не будут Царство Небесное. 예수님의 제자들이 어느 정도 됐을 때 그들을 각 현장으로 내모는 모습이 나옵니다. Когда были поставлены ученики Иисуса Христа, когда Он посылал их на места действия. 그게 누가복음 10장 17절에서 20절에 나옵니다. Лука 10:17 говорится. 그때 제자들이 돌아와서 뭐라고 합니까? И ученики всех учеников пошли на места действия, 누가복음 и 10장 говорят, 17절에 이렇게 이야기합니다. они говорят, 주여 주의 이름으로 귀신들과 우리에게 항복하였다라고 이야기합니다. что мы ходили на места действия и повиновали бес, и бесы повиновались нам. 그런데 중요한 게요. Но что было важно? 이때 이 제자들 중에 가룟 유다도 있다는 거죠. И среди этих учеников также был Иуда Искариот. 가룟 유다도 분명히 현장에 가서 주의 이름으로 귀신을 내어쫓는 권세를 사용했습니다. И другими словами, на местах действия он тоже применял власть Иисуса и изгонял бесов. 그러나 그는 어려운 상황이 왔을 때 결국 자신을 예수님을 배반하고 자신의 이익으로 돌아갔다는 것입니다. Ну и в конце концов он предал Иисуса Христа, и поэтому торговец закончил свою жизнь. 여러 가지 능력과 기적을 행했다고 해서 다 천국에 들어가는 것이 아니라 Из-за того, что через людей действует, допустим, какая-то появляется власть и прочее, это не значит, что они идут в Царство Небесное. 여러분이 진정으로 사랑이라는 바탕 안에서 예수님의 내 삶의 주인이 되지 않는다면 결국 그들은 천국에 들어가지 못한다는 것입니다. Если на самом деле в нашей жизни нет истинной любви, тогда получается, что эти люди не могут пойти в Царство Небесное. 구약 성경에 이런 모습들이 많이 나옵니다. В Ветхом Завете очень много говорится об этом. 애굽 순사들 알죠? 애굽의 마술사들. Допустим, это те, которые в Египте были лучшие гадатели. 모세가 많은 기적을 그들 앞에서 보였지 않습니까? Моисей, когда увидел израильский народ, он показал очень много чудес. 그래서 출애굽기 7장 11절에서 22절을 자세히 읽어보시면요. Исход 7, 11, 22. 그들은
모세를 방해하기 위해서 똑같은 기적을 Написано, 행합니다. что они также, эти чародеи, они также делали такие чудеса, что делал Моисей. 그뭐 그들이 다 구원을 받았습니까? Но разве они получили спасение? 여러분 정말 진정으로 이해되신 시간 되시길 예수님으로 И 축원드립니다. потому что это было время, когда мы могли осознать. 또 예수님께서 마태복음 24장 24절에 보면 이런 말씀을 Матфея 하십니다. 24:24 теперь Господь 거짓 говорит. 그리스도들과 거짓 선지자들이 일어나서 큰 표적과 기적을 보이며 할 수만 있으면 택한 자들을 미혹한다고 이야기하고 있습니다. Матфея 24:24 говорит, что будут появляться лжепророки и те, которые показывают великие чудеса. Но на самом деле это не те люди, которые получили спасение. 지금 세계에는 이 종교가 어떻게 돌아가고 있는지 아십니까? Знаете ли, на какой вот сейчас двигается религиозный мир? 세계 선교협회라는 WCC라는 그룹을 만들어 놓고요. Есть такая организация, которая является мировой организацией, всемирная организация, WCC называется. 그걸 제일 처음에는 기독교가 하나 되자는 차원에서 만들어 놨습니다. На самом деле она организована для того, чтобы сделать ассамблею христиан. 그런데 지금은 그들이 주장하는 것이 종교는 하나라고 주장을 하고 있습니다. Но теперь они говорят о том, что все религии одинаковы. 그러면서 각 나라에 있는 민속적인 무속도 종교로 받아들이고 하나라는 축복을 누리고 있습니다. Также они говорят, что даже все вот эти вот гадатели, все чародеи, что они тоже являются религией, что они тоже должны быть едиными с христианами. 심지어 중이 십자가를 등에 지고 Говорит, монахи, которые сбривают головы, которые верят в Будду, да, они должны на себе нести крест Иисуса Христа. 목사님의 불상을 등에 지고 Допустим, пастора должны нести на себе какие-то приборы, которые носят буддисты. 신부가 우리 대한민국의 당군 신화 형상을 등에 지고 И люди, допустим, другой религии, допустим, если это папа какой-то, папа, допустим, да, католической церкви, то он должен принимать другую, не то что принимать, а принимать, верить в другую религию тоже и их не обряды. 종교가 하나라고 지금 한국 전 국토를 덮고 И у них такое движение, что религии, они все одинаковые, и поэтому, что ты, допустим, мусульманин, допустим, или ты, допустим, какой-то другой религии, то есть должны быть все одинаковые. 그래서 전 세계 각 나라의 민속적인 신앙의 대표자를 다 모아놓고 하나 돼서 회의하고 있어요. Собрали, другими словами, собрали сейчас всех представителей, допустим, и гадалок, и всех чародеев, и так далее, и всех пасторов, и не пасторов, и буддийской веры, всякой различной веры, и сейчас у них собрание происходит, сейчас ассамблеи проходят. 지금 전 세계 영적인 흐름이 이렇게 흘러가고 Это есть духовное течение сейчас. 이때 예수님이 이야기하신 겁니다. Поэтому Иисус теперь говорит, 거짓 그리스도와 거짓 선지자들이 나타나서 믿는 자, 하나님의 택한 자를 미혹할 것입니다. здесь написано в Матфея 24:24, восстанут лжехристы и лжепророки, и дадут великие знамения и чудеса, чтобы прельстить, если возможно, и избранных. 바울도 데살로니가후서 2장 8절에 이렇게 합니다. 그때 불법한 자가 나타나느니 악한 자의 임함을 사탄의 역사를 따라 모든 능력과 표적과 기적, 거짓 기적과 불의의 모든 속이심으로 멸망자들에게 임한다고 이야기하십니다. Здесь написано 2 Фессалоникийцам 2:8. Тогда откроется беззаконник, которого Господь Иисус убьет духом своих, уст своих и истребит явление сшествия своего. 이와 같이 성경은 거짓 그리스도와 거짓 선지자들이 나타나서 여러 가지 능력과 이적을 행할 것을 말씀하고 있습니다. Поэтому, что будут лжепророки и лжехристы, которые будут иметь силы и будут обманывать, будут их прельстять. 바울은 심지어 고린도후서 11장 14절에 이렇게 경고하십니다. Поэтому 2 Коринфянам 11:14. 사단이 자신을 광명한 천사로 가정하여 성도들을 유혹할 것이라고 Там 이야기합니다. написано, что сатана приходит как ангел света для того, чтобы обмануть людей. 그렇다면 우리가 붙잡아야 할 것이 Поэтому, 무엇입니까? за что мы должны с вами сегодня ухватиться? 지금 이렇게 영적인 세계가 완전히 흩어진 이 시대에 우리가 붙잡아야 할 언약은 В 무엇입니까? этой эпоху, когда этот мир находится в духовном таком бреду, за что мы должны ухватиться? 눈에 보이는 모든 이적에 여러분 속지 마시기 바랍니다. Не через то, что вы видите своими физическими глазами, не это является вашей настоящей жизнью. 종교는 하나라고 모두 뭉쳐서 하나 되자는 그에 속지 마시기 Не 바랍니다. будьте обмануты тем, что религия не может быть единой, если не могут 우리가 собраться все 붙잡아야 할 эти 것은 하나님의 언약의 Мы 말씀뿐입니다. должны быть за Слово Божие, за завет. 그리스도의 언약뿐입니다. И только один завет нас это Христос. 창세기 3장 15절에 여인의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 Будет 것입니다. предпитаться, что семя женщины, она поразит в голову сатану. 이 언약을 붙잡은 자는 다 승리했습니다. Все, кто ухватились за этот завет, они имели 출애굽기 победу. 3장 18절에 피의 언약을 붙잡는 자는 다 저주가 물러갔습니다. Исход 3:18 написано, что все, кто помазали двери, косяки и своей крови, то смерть прошла и проклятие. 이사야 7장 14절
처녀가 잉태할 아들 낳으니 그 이름을 임마누엘이라. Исайя 7:14 написано, что дева зачнет и родит сына. 그 임마누엘 언약만 누리시기 바랍니다. Зашли наслаждаться благословением он 그분이 마태복음 16장 16절에 주는 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이십니다. Матвея 16. Ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 그분이 요한복음 19장 30절에 이야기하시기를 다 이뤘다. От Иоанна 19:30 сказано, что все свершилось. 아멘. 다 이루었습니다. Все свершилось. 아멘. 제발 속지 마시기 И потом 바랍니다. 여러분의 눈에 보이는 이적 속지 마시기 не 바랍니다. обманывайтесь через то, что вы видите физическими глазами. 어떤 능력자가 나타나서도 여러분은 속지 마시기 И 바랍니다. кто бы ни появился перед вами, не делал бы какие бы ни делал чудеса. 여러분이 붙잡아야 이 네 가지 언약의 말씀 절대 놓치지 마시기를 예수님으로 Поэтому 축원드립니다. я благословляю, чтобы вы никогда не упускали 4 завета. 아멘. 오늘 옆에 서 있다가 우리 유바 선생님이 이야기한 걸 보고 굉장히 저는 흐뭇했습니다. И сегодня, когда я сидела и готовился, слышал проповедь Любы Константине, я был очень рад. 우리가 이야기할 것은 이 네 가지만 이야기합니다. Потому что нам нечего больше другого сказать нашим детям. 창세기 3장 10절 Бытие 15. 여인의 우상 Представляешь, женщины. 깨달아질 때까지 이야기하시기 И до 바랍니다. тех пор, пока они не поймут, это нужно будет говорить постоянно. 잊어버리면 또 이야기하시기 Если они 바랍니다. забудут, нужно опять это будет сказать. 여인의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것입니다. Потому что семя женщины поразило в голову сатану. 아멘. 이 이야기 말고는 우리가 할 게 없어요. Нам нечего просто другое что-то говорить нашим детям. 이 언약을 놓치니까 다른 것을 붙잡고 있다는 것입니다. Из-за того, что мы упускаем от этому дету за что-то другое в своей жизни. 다 이것입니다. Все свершилось. 아멘. 물론 믿지 못한 분들도 있을 것입니다. Конечно, может быть, у кого-то еще не хватает веры, и человеку просто не верится. 그런데 그들한테 내가 경고합니다. Но я хочу сказать таким людям, 무엇을 체험하려고 하지 마시고 поэтому не нужно что-то испытывать в своей жизни, почувствовать. 무엇을 느끼려고 하지 마시고 И не нужно сразу для того, чтобы что-то ощутить, эмоции. 믿음은 바라는 것들의 실상이라고 했습니다. Написано, что вера же это 보이지 ощущение 않는 것의 ожидаемого. 증거라고 했습니다. И уверенность невидимая. 믿으시기 바랍니다. Это просто верьте, как вам дают. 아멘. 다 이루었다. Потому что все свершилось. 오늘도 이 언약의 축복 누리시기를 예수님으로 И мне 축원드리겠습니다. нужно благословлять, что сегодня мы создали. 세 번째입니다. И третье. 자기 중심적 신앙으로는 천국에 들어갈 수 없습니다. И те, которые только живут ради себя и верят все только ради себя, они не могут пойти в царство. 우리는 앞에서 입으로만 고백하는 신앙 고백과 육신적인 열심, 감정적인 신앙, 질적인 신앙을 우리가 봤습니다. Мы с вами смотрели до этого, да, когда люди показывают, что они усердно верят в Бога, что они ходят в церковь, выполняют какую-то роль и так далее. 이런 사람들을 자기 중심적 신앙 Но 사람. все это они делают только ради самого себя. Это 결국 называется 이들은 вера ради 마지막 самого 때 себя. 그들은 예수님을 떠나게 됐어요. И это те самые люди, которые, когда придут последние времена, когда придет Иисус, они откажутся от Него. 그들은 결국 마지막 때 예수님한테 이런 소리를 듣게 돼 있어요. И поэтому Господь говорит, 어떤 소리입니까? 내가 너희를 도무지 알지 못하니 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나. и поэтому Господь говорит, я не знаю вас, хоть вы призывали меня, поэтому отойдите от меня. 하나님과 아무 закон. 관계가 없는 자기 중심적인 탐욕적인 신앙생활은 결국 예수님이 나는 너를 알지를 못한다고 해요. И потому что они живут только ради самого себя и верят в Бога ради самого себя, они говорят, и поэтому Господь говорит им, я не знаю вас, отойдите от меня, делающие 그들은 закон. 하나님의 말씀 대신에 인간의 사상을 이야기했고 И поэтому они не говорят Слово Божие, они говорят только человеческие размышления. 하나님의 기적을 이야기하기 전에 그들의 뜻을 전했고 Они не говорят о Божьих чудесах, они говорят о своих чудесах. 성령의 통치 아래 있는 것보다는 육신의 동기 아래 있었던 И для них 사람들. не важно руководство Духа, для них важно, чтобы они имели выгоду во всем. 그러므로 그들은 예수님의 뜻을 행하지 않았기 때문에 예수님이 말씀하시기를 불법을 Но из-за того, что они не следуют воле Божьей, из-за того, что воля Божья не совершается через их жизни, поэтому Господь говорит, что вы беззаконны. 여러분들이 정말 사역을 해놓고 마지막 때 예수님께 이런 소리를 듣지 마시기 바랍니다. Я желаю, чтобы, ведя служение, вы не услышали от Господа такие слова. 아멘. Аминь. 사무엘상 15장 1절에서 15절을 읽어보시기 바랍니다. Первое Царство 15:1-15. Прочитайте. 사울왕은 하나님의 명령을 어기고 아발의 왕과 가축을 살려두는 모습이 나옵니다. Первое Царство 15:1-15 говорится о царе Сауле. 그때 하나님이 분명히 명령하시기를 모두 다 죽여라 했습니다. И
И когда царь Саул завоевывал Амалика, тогда Господь сказал, что ты должен убить все, что 어떤 у него 것도 есть. 남기지 말고 불태우라겠어요. Он говорил, ничего не оставляй, все сожги огнем, и 근데 убей всех 사울은 людей и животных. 아방네가 왕과 가축을 남겼던 모습을 Но 나옵니다. там написано, что он оставил то, что понравилось 그게 ему, 뭡니까? и животных 하나님의 оставил людей. 명령을 거역하고 자기 뜻대로 불법을 행한 것입니다. Говорится, что он не послушал слова Господа Бога и совершил свой закон. 그래서 결국 하나님께 버림을 받는 모습이 나옵니다. И написано, что Бог оставил его из-за того, что он не слушает слова Господа. 이스라엘 첫 왕으로 택한 사울아 Саул – это царь, которого избрал Бог для 결국 Израиля. 너무나 좋은 축복을 받은 자지 않습니까? Он получил самое хорошее благословение, самое наивысшее благословение. 그런데 결국 하나님의 뜻을 행하지 못한 게 버림을 받게 됩니다. Но из-за того, что он не исполнил волю Божию, поэтому Господь оставил его. 여러분, 여러분의 사역이 여러분의 영광을 나타내는 사역이 되지 마시기 바랍니다. Я желаю, чтобы через то служение, которое мы с вами делаем, чтобы слава была приписываема не нам, 모든 영광을 하나님께 돌려주시기 но всю славу отдайте Богу. 여러분 자기의 표적까지 여러분의 신앙을 전달하는 사역하지 마시기 И нет 바랍니다. необходимости передавать нам нашу веру. 여러분의 사역을 자랑치도 마시기 바랍니다. Нет необходимости хвалиться нашим служением. 그들은 나와 상관이 없다는 소리를 듣게 돼 있습니다. Потому что Господь говорит, что вы беззаконники, вы не имеете 나는 너를 отношения. 도무지 알지 못하니 이 불법을 행하는 자들아 나에게서 떠나라는 소리를 듣게 И 됩니다. Господь говорит, что я не знаю вас, поэтому отойдите от меня. 그러면 어떤 사람이 하나님의 나라에 들어갈 수 있습니까? Тогда какой человек может пойти в Царство Небесное? 오늘 21절의 결론으로 이야기하고 있습니다. 21 стих говорит, 하나님의 뜻대로 행하는 자라고 이야기합니다. но исполняющий волю Отца Моего Небесного. 여러분 하나님의 뜻을 쫓는 삶이 되시기를 예수님으로 Я 축원드리겠습니다. знаю, что мы были человеком, который мог исполнять волю Отца Небесного. 절대 하나님의 뜻은 위장할 수가 없습니다. Потому что мы не можем изменить волю Божью. 하나님의 뜻을 순종하고 그 뜻대로 살아가면 성령에 의해서 열매가 나타나게 되어 Если вы 있습니다. будете повиноваться Слову Божьему, тогда в вашей жизни будут плоды Духа Святого. 하나님의 뜻을 행하는 자는 분명히 성령이 동행하는 자입니다. Тот, который совершает волю Божью, несомненно, тот, который имеет руководство Духа Святого в своей жизни. 참된 믿음의 표범이 바로 하나님의 뜻을 행하는 것입니다. И поэтому, когда вы имеете истинную веру, когда вы следуете за Иисусом Христом, вы совершаете Его волю. 아멘. 그렇다면 하나님의 뜻이 진정으로 무엇일까요? Тогда что же есть воля Божья? 여러분 오늘 결론의 말씀으로 정말 하나님의 뜻은 우리가 뭐라고 생각하십니까? Тогда что же есть тогда воля Божья? 여러분 오늘 지금 방금 들은 거 다 잊어버려도 좋습니다. Даже сейчас вы все забудете, будет хорошо. 지금부터 기억하시기 바랍니다. Запомните только одно. 먼저 여러분의 당신의 정체성을 놓치지 마시고. Не упускайте свою духовную сущность. 아멘. 아멘. 그게 하나님의 뜻입니다. И это есть воля Божья. 여러분의 정체성이 뭡니까? Что является вашей духовной сущностью? 여러분의 정체성이 Что 무엇입니까? является вашей духовной сущностью? 나는 하나님의 자녀다. 나는 하나님의 자녀다. Потому что я чадо Божие. 아멘. 아멘. 고린도전서 3장 16절에 분명히 이야기하십니다. 1 Коринфянам 3:16 говорится. 성령이 너 안에 내주하시고 너를 성전 삼고 있는 걸 알지 못하느냐? Дух Святой сейчас пребывает в вас, разве вы не знаете, что вы храм Божий? 아멘. 아멘. 그 확신 놓치지 마시길 예수님으로 축원드립니다. Они 아멘. все благословят, чтобы вы не упускали эту уверенность. 아멘. 아멘. 어떤 환경과 어떤 어려움이 와도 나는 하나님의 자녀다. Какие бы ни были 아멘. трудности или ситуации в вашей жизни, исповедуйте, что вы чадо Божье. 아멘. 아멘. 그렇다면 여러분의 삶의 나머지는 성령께서 인도하게 되어 И 있습니다. Бог 아멘. оставшуюся вашу жизнь руководить Духом Святым. 요한복음 14장 26절에 27절에 이야기하십니다. 14 глава 14-26. 모든 것을 가르치고 생각나게 하실 것입니다. Он даст нам 아멘. сделать так, чтобы вы все вспомнили, то, что Он учил вас. 아멘. 아멘. 이 어떤 환경 속에서도 어떤 상황 속에서도 이 언약을 붙잡은 자는 하나님의 성령으로 역사하게 되어 있습니다. Поэтому в каком 아멘. бы ни ситуации, вы будете держаться за свою сущность, и вы будете не проповедовать. 아멘. 아멘. 요한복음 14장 14절에 내 이름으로 기도해라. Хотя на 아멘. 14 молитесь моим именем. 내가 시행하리라. Я все 아멘. совершила. 아멘. 아멘. 사도행전 1장 8절에 이야기합니다. Деяния 1:8. 오직 성령이 너에게 임하면 권능을 받고 Но вы примете силу, когда снизойдет на вас Дух Святой. 아멘. 아멘. 성령이 임하는 축복 누리시기를 예수님으로 И 축원드리겠습니다. благословляю, чтобы вы могли наслаждаться благословением Царства. 그게 하나님의 뜻입니다. Это есть воля 아멘. Божья. 그리고 매일 삶이 하나님과 관계있는 삶을 살아가는 것을 말하는 것입니다. И также в том, чтобы каждый день вы могли иметь отношение к 여러분 Богу. 매일 하나님과 관계되는 삶을 살려면 어떻게 해요? А что нужно делать, чтобы иметь каждый день отношение к Богу? 24시간 하나님을 기억해야 합니다. Нужно 24 часа в сутки помнить о Боге. 그걸 어떻게 Каким 하시려고? образом? 그게 바로
전도자의 삶을 Это 말씀합니다. говорится о жизни благовестия. 여러분의 삶 스케줄 속에 전도가 들어가는 것입니다. Чтобы вы могли войти в жизнь благовестия. 여러분의 업에, 여러분의 가정에, 여러분의 만남에 항상 삶 속에 전도가 있으면 됩니다. Чтобы в вашей жизни лично, в ваших семьях, на ваших рабочих местах всегда вы думали о проповедании. 아멘. 아멘. 오늘이 중요합니다. Поэтому важен сегодняшний день. 지금이 중요합니다. важен сейчас. 현재 삶 속에 내가 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 붙잡고 있느냐, 그게 하나님의 뜻입니다. Очень важно, держитесь ли вы сегодня за Его волю и за Его Слово. 아멘. 아멘. 지금부터 속지 마시고 И поэтому не обманывайтесь. 복음을 누리는 기도만 하시기 바랍니다. Для того, чтобы вы могли наслаждаться 흑암 Евангелием. 세력을 무너뜨리는 기도만 하시기 Чтобы вы 바랍니다. могли молиться такой молитвой, разрушая силы тьмы. 영적 사실을 누리는 기도만 하시기 Вы 바랍니다. могли наслаждаться молитвой духовной истины. 아멘. 카자흐스탄 살리는 기도만 하시기 Чтобы вы 바랍니다. могли молиться такой молитвой, которая божественно делает Казахстан. 그러면 계속해서 답이 오게 되어 있습니다. Не надо этому постоянно приходить в вашу жизнь. 아멘. 여러분의 감정적인 언약은 필요가 없습니다. Поэтому нет необходимости в ваших просто эмоциях. 여러분이 지식적으로 하는 언약은 필요가 없습니다. И даже просто знания. 여러분 이적과 기적을 쫓아가는 신앙은 하나님이 원하지 И 않습니다. также нет необходимости бегать за чудесами какими-то. 자기 중심적 인본주의 신앙은 결국 천국에 들어갈 수가 없습니다. Потому что люди, которые живут только ради себя, они постоянно обманываются, не могут пойти в Царство Небесное. 오직 그리스도만 누리시고. Это наслаждаться только Христом. 아멘. 그리스도 이름으로만 기도하시기 И 바랍니다. молиться только именем Иисуса Христа. 아멘. 그리고 확인하시기 바랍니다. Есть то, что вы должны проверить. 하나님의 나라. Царство Небесное. 아멘. 내가 있는 곳에 하나님의 나라. Находится, если там Царство 우리 Небесное, 가정에 하나님의 나라. если Царство Небесное, 내 자녀의 배경에 하나님의 나라. если Царство Небесное в моих детях, 아멘. 아멘. 그리고 여러분 무엇을 하라고 하는 게 아니라 기다리시고. и поэтому нужно ждать, уметь ждать 성령 충만함만 기다리시기 바랍니다. Ждите только наполнение Духом Святым. 이것이 결론입니다. Это и заключение. 이것이 하나님의 뜻입니다. Это есть воля Божья. 우리에게 필요한 것은 그리스도. И поэтому нам нужен только Христос. 재앙을 없애신 그리스도. 아멘. Христос, который разрушил наши бедствия. 사단을 이기시는 그리스도. Христос, который победил сатану. 하나님을 만나게 하신 그리스도. Христос, который дал через Бога. 이 그리스도만이 하나님의 뜻임을 언약으로 붙잡는 시간 되시길 예수님으로 И 축원드립니다. мы все благословляем, чтобы вы могли держаться за этого Христа. 아멘. 아멘. 이 그리스도가 누굽니까? Кто такой этот Христос? 예수. Иисус. 그래서 예수가 그리스도이십니다. Поэтому мы говорим, Амен. что Иисус есть Христос. 아멘. 안 믿어지시니? Вам не верится в это? 왜 아멘이 없습니까? Почему вам это не верится? 예수가 그리스도이십니다. Иисус есть Христос. 아멘. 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 나는 하나님의 자녀입니다. Я человек. 아멘. 아멘. 모든 문제 끝났습니다. Все проблемы закончены. 아멘. 이 언약을 붙잡는 자가 하나님의 뜻을 행하는 자. И тот, который понял, это тот, который совершает волю Божью. 이 언약을 붙잡는 신앙이 참된 신앙이요, 참된 И 믿음입니다. потом тот, который имеет и совершает волю Божию, он имеет истинную 오늘도 настоящую 이 веру. 축복만 누리시기를 예수님으로 축원드리겠습니다. И мы благословляем, чтобы вы держались за этот завет. 아멘. 아멘. 기도하겠습니다. 아멘. 하나님 아버지 은혜 감사합니다. Если небесный, я благодарю Тебя за благодать. 참된 신앙과 참된 믿음이 하나님의 뜻을 행함을 언약으로 И 붙잡습니다. мы держимся за то, что Господь дал нам истинную веру и совершение воли 정말 Божьей. 감정적이고 지적인 신앙은 필요치 않습니다. И нам нет необходимости иметь просто чувства или какие-то эмоции наши. 이적적이고 기적적인 신앙을 쫓아가지 않게 И 하시고 помоги нам идти за чудесами, Господь, какими-то странными явлениями. 자기 중심적 인본주의 신앙을 쫓아가지 않게 И 하시고 помоги нам, Господь, не жить жизнью ради самого себя. 오직 그리스도의 언약만 붙잡는 삶이 되게 Помоги нам, Господь, 하옵소서. только молиться за Христа. 창세기 3장 15절에 열매 우선의 언약만 붙잡게 하옵소서. Помоги нам уходить за завет Бытия 3:15. 예수가 그리스도임을 고백하는 신앙이 되게 И 하옵소서. исповедуй, что Ты Христос, Сын Бога Живого. 하나님의 자녀인 정체성을 놓치지 않게 하옵소서. Помоги нам, Господь, не упускать того, что мы являемся чадами 모든 Божьими. 문제 다 끝났습니다. Потому что все проблемы 속지 закончены. 않고 인도받는 삶이 되시기를 예수님으로 기도드리는 시간 되게 하옵소서. Это значит, об этом говорим, когда могли не обманываться. 그 언약만 붙잡고 나가게 하시고 Чтобы держать за Твой завет. 항상 승리케 하옵소서. Имели победу. 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молимся благодарности во имя Господа Бога нашего Иисуса Христа. 아멘. Аминь.